Доброго ранку, смачного сніданку і гарного настрою. Бажаю усім. Та хочу нагадати, надсилайте на адресу ранокці. цікаві ідеї, ваші думки з приводу того, що б вам хотілось почути та побачити. Ми чекаємо на ваші відгуки. Ранок на каналі Житомир триває. Сьогодні хочу познайомити вас з професійними музикантами: Олександр Тимофій Тімофіїфрейн та Віктор Білохостов. Так да. я вас дуже радий вітати в нашій студії. і Одразу ж питання. С каким настроєм вы сегодня и шли до нас в студию? Пан Александр. С прекрасным, с очень хорошим, э, э, очень теплым, очень осенним, золотым осенним. Очень прекрасно, прекрасное настроение. Поэтому... Че каждый ранок для вас є таким э, добрым? Вы як себя настроите на рабочие такие? Да, уже с высоты своих лет я уже прекрасно понимаю, что... Все зависит от твоего отношения к, к обыденности. Поэтому, тобто, если в хорошем настроении, значит, будет день удачный, хороший. Поэтому мы это понимаем, мы это поддерживаем. Мы стараемся быть всегда в хорошем настроении. Пан Віктор, скажіть, будь ласка, чи є у вас особистий секрет такого легкого, швидкого пробудження? Ну, взагалі. Да. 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 Ну, я поднимаюсь, чай и гитара одразу. Чай ще не закипел, гітара уже. З музикою по життю, так? Ну, так. Да. Е, як я вже сказала, ви професійні музиканти, тобто зрозуміло, що музика супроводжує все ваше життя вас. Скажіть, будь ласка, чим ще ви займаєтесь по життю, окрім музики? Чи, чи лише тільки музикою? Пане Олександре. Ну, в основному, звісно, музика. Ну, різними речами. Ну, я ще й мотоцикліст, тобто мені подобається вже. Ну, не знаю, очень, очень многими вещами, то есть очень тяжело перечислить это, но очень нравится, что мотоциклы нравятся, музыка нравится, общение с друзьями, переездами Мы очень, во многих странах. Я очень люблю путешествовать, ездить, то есть и по работе, и не по работе. Поэтому вот у меня такое, скажем, такое жизнеощущение, что надо постоянно что-то новое. Не познавати, що то для себе відкривати нове. Хочеться займаюся всяком случае. Я знаю, що деякий час ви були да. директором парку нашого, так, Житомирського, да. то це б то була ваша робота, так. І як ви пов'язували таку посаду, Ну, все, все ж таки потрібно і на посаді бути, і займатися якісь репетиції. Як це в вас переплітається в житті? Ну... Достаточно успешно. Я очень я очень доволен тем переводом, когда я работал в парке нашем до да, 2003 по 2006 три года я был директором парка. Пытался что-то, конечно, сделать, но что-то получилось, что-то нет. Но я считаю, один из самых прекрасных мест нашего нашего города и вообще на Украине один из самых прекрасных мест. Вот, ну, соединяли и репетиции, соединяли и работу, потому что там Слава Богу, было место для репетиций. Ну, музыка, это, как говорится, не бывает бывших музыкантов, поэтому тут музыка всегда присутствовала. Поэтому... А, пан Виктор, а расскажите, пожалуйста, чем вы занимаетесь по жизни? Ну, вообще сейчас только музыкой. Я отдал 20 лет службе Родине. Был вот, профессиональным военным. Какая у ну, там... вас посада была, как это правильно будет Звоня, но, звоня, так? Ну, вообще-то, меня музыканты в городе так и называют капитан, mm -hmm. потому что это действительно воинское звание. Вот, ну, в армии музыкой плотно заниматься времени просто не было, поэтому я сейчас как бы пытаюсь догнать то, что я немножко упустил. Вот поэтому музыка сейчас это основное мое занятие. Ну, хобби, машина, Такою, дачі. Mm -hmm. <гум> вот. А скажіть, а де ви виступали за всі ці роки? Якісь такі ну, саме цікаві такі концерти, може міста, може, країни, може ще. Де, де ви були? Що ви бачили, таке, що вам запам'яталось? Ну, як воєнний, так. Да, я поїздив багато. А як музикант в основному <гум> по бившому Советському Союзу? Вон. Насчет гастролей пан Олександр більше знає, так? Конечно, а я ще знаю, что вы были э, у закордонному э, ансамблі, так? Э, Розкажіть, будь ласка, про це цікаво також. да, работал на немецких э, круизных э, линиях Трансоушен, э, на, на, кораблях, на, э, в немецком бенді с очень хорошими музыкантами об'їздив практически, ну, полмира, это начиная с Шпицбергена, Африка и вся, и вся Европа, включая Англию, э, я очень горжусь, что я побывал в Ливерпуле, побывал в этом Каверн Кладе, где битвы начинали. Mm -hmm. То есть это mm -hmm. очень это такая, же круто. да, очень волнительная. То есть практически вся Норвегия, Ирландия. То есть инструмент, кстати, мы купим в Дублине. Ну, стран очень много было, очень много городов, Португалия, Испания, очень много впечатлений. В принципе, мы музыканты вообще такие больше отдаемся чувствам. Вот, Творчие да, люди, да. Ну, ну, так, все, в принципе, мы через себя так говорится, проходим, поэтому я получал массу удовольствия прям, и в хорошем коллективе, с хорошими музыкантами. Вот, честно говоря, э, очень повезло в этом плане. Ну, я ну, надеюсь, что вы еще у меня получится, потому что уже были некоторые договоренности на будущее, тоже опять куда-то поехать. Вот, так что пока мы здесь и я э, ни в коем случае не жалею, у нас у нас здесь не менее интересно, потому что мы с Виктором уже работаем уже ну вместе уже больше пяти лет мы посчитали, mm -hmm. вот в дуэте, то есть у нас, как говорится, получился очень такой удачный симбиоз, э, то есть потому что он более такого рокового направления, я более джазового и вот у нас в такой фьюжн соединение получилось, что мы э, как бы дополняем друг друга, то мне очень не хватало его, и ему не хватало повсеместности меня. И мы людям это нравится, и нам это очень приятно, что люди э хвалят и заказывают нас и просят, и то есть приходят и слава богу, то есть mm -hmm. мы делаем всё для людей. Розмовляти про музику, це ж, звісно цікаво, але ж треба її послухати, так? Я дуже рада, що ви до нас прийшли з інструментами, так? Хочеться почути, попробуємо, да. То так ваш стиль почути, по, чтобы люди побачили, как вы играете. Мабуть, быть, хто кто вас знает, так? Да, и... нас многие знают. Ну, в основном у нас кавер-версии, -кавер то есть известных наших э, хитов, наших и зарубежных. Э, в основном акцент идет, конечно, на хорошую музыку, потому что все-таки нашим людям на сегодняшний день очень недостают именно хорошей качественной музыки. Продемонструйте нам, пожалуйста, эту добрую якисную музыку. No. мелодия известной группы австралийской Биджис. Нам она очень нравится, и она живет уже много-много-много лет, поэтому мы ее и в своем репертуаре постоянно ее используем. А вы в своем репертуаре используете кавера, так можно назвать, или вы свои такой же играете? Ну, свои. Ну, дело в том, что немножко тяжеловато, как это свои. Дело в том, что мы играем еще и джазовые вещи. Ну, джаз-то это импровизация, да? Да, а то джаз б, это есть может, свое, в принципе. Инф... Да, это играется свое, то есть джаз mm -hmm. это есть свобода, поэтому мы пытаемся и пытаемся и стараемся и вводим в свою программу некоторые джазовые вещи, вот, которые где мы можем как-то себя уже проявить. Вы, вот это... Да, да, mm -hmm. проявить. Поэтому, то есть джаз – это прекрасная музыка. То есть мы... А что людям больше нравится? Такие какие-то известные композиции что-то джазовое больше? Ну, вы понимаете, в чем дело? Людям нравятся, конечно, известные, но просто у каждого со своей музыкой, видимо, какие-то ассоциации. Потому что, допустим, если мы играем, вот частенько играем вот 80-е, так люди, которые постарше, так они получают массу удовольствия, потому что, видимо, у них это ассоциируется с, там, с первым свиданием, там, или там и. Ну, то есть с теми временами, когда они были молодые. Mm -hmm. вот. Ну и и там те же джазовые, ну людям очень очень многим многим нравится. Самое главное, что радует, что им нравится качественная музыка. Вот мы пытаемся с Виктором играть именно качественную музыку и качественное звучание добиваемся, потому что инструменты у нас очень хорошие и всякие там и там, примочки, то есть пытаемся сделать хороший профессиональный звук. И людям это нравится, поэтому. Угу. А что до инструментов, вот саксофон, это же такой, он очень сложный, очень хороший инструмент, но он сложный. Почему вы для себя выбрали игру на саксофоне? <как> ну, это... Долгая история. Я вообще, честно ну, говоря... В некоторых э словах. Не, в некоторых словах я вообще музыкальную школу учился на виолончели когда-то. А вот. Но потом, воли судьи, отец у меня духовик, трубач прекрасный. И вот мы когда-то решили, что все-таки надо будет э как-то с духовой музыкой э инструментом. Ну, я начал заниматься на кларнете. Ну а потом потихоньку-потихоньку. Кларнет и саксофон ⁇ это родственные инструменты. На саксофоне мне очень нравились саксофонисты. Игра на саксофоне, вообще звук саксофона. Поэтому вот с детских лет, с 15 лет, я уже во дворце пионера в Житомирских уже играл на саксофоне. Поэтому вот так то есть, э, получилось. ну а потихоньку-то все развивалось. и Сейчас потом я учился в музыкальном училище Глиера. Угу. Вот, и и а потом общение с хорошими музыкантами, потому что э, растет, растет музыкант только тогда, когда играет с хорошими музыкантами. Это вот когда аналогично, то есть вы можете э, будете умнее только с тем человеком, который чуть умнее вас. То есть если человек глупее вас, вы будете только глупее. То же самое и в музыке. Если вы Хотите стать лучшим музыкантом, обязательно надо играть с людьми, которые чуть-чуть выше вас. Это важный обмен опытом. Обязательно, свидания, обязательно, да. Вот мы, я говорю, с мне очень радостно, что мы дополняем друг друга, потому что музыкант прекрасный. Все его по городу знают, прекрасный поет, и просто здесь мы пока еще не можем показать его всего таланта, то есть продать талант, говорится, вокальный. но нас люди многие знают и могут приходить по вечерам, тут в центре города мы частенько играем, пятница, суббота, не будем говорить, где люди знают. Ну, то есть очень радует, что потихоньку начинает возвращаться именно требование к хорошей, качественной музыке. А Пан Виктор, когда мы с вами разговаривали, вы сказали, что надаете перевагу саму электрогитаре, так? То есть такое же самопитание, так чему самоэлектрогитаре, что це у вас такие в ней? Ну, тут просто у меня рука, пальцы, будем так говорить, не очень <laughs> <Yeah>. <laughs> длинные, да. Поэтому мне удобнее играть на грифовых гитарах. Вот. Акустическая гитара, гриф более массивный такой, кроме того требует большего натяжения струны. Здесь у меня стоят очень самые тонкие струны. Ну это с мои особенности такие, поэтому мне физиологические особенности можно сказать. Да, А звучание наки значит, не такое, может быть, извижное? Нет, он роковый музыкант. А рок играет? Нет, но это можно рок играть. На акустической гитаре просто особенности звукоизвлечения акустической гитары другие, которые мне немножко непривычны Я І привик на... Привет. Добре, дякую. Привет. Ви Хоті, почали що... казати за якість музики. так Ви постійно наголошуєте. То Мені цікаво. На вашу думку, на сьогодні, в нашому місті, ну в Україні, я хочу почути у нашому місті. так? На якому рівні взагалі знаходиться музична культура? <кхем> ну, от Ми дуже часто з Віктором в цьому розмовляємо, і Коли ми їздимо тут по Україні. Честно говоря, к сожалению, Житомир считается одним, ну, мы считаем, одним из самых неудачных городов в этом отношении по, по отношению к хорошему исполнительскому мастерству, музыкантам и, и вообще к, ми, к местам, где музы, музыканты могут себя проявить. То есть, слава богу, некоторые места начали уже себе там кафе, или бабы, ставить уже какие-то сцены. В других местах немножко, немножко получше. Люди относятся к, к музыке и к музыкантам. Видите, у нас я вообще привержен, мы приверженцы вообще живой музыки, живых музыкантов, и, и хочется, чтобы люди все-таки доценили, потому что очень, честно говоря, стыдно, когда люди приходят на концерты, платят большие деньги и, и, и слушают эти фонограммы, то есть, которые они прекрасно могут послушать и дома. И, ну, то есть это не, не качество совершенно, то есть э, не отвечает тем требованиям, которые должны быть для человека, для нормального человека, меломана. Вот, Поэтому мы пытаемся внедрить опять и воз, э, возродить, скажем так, не то, что, а возродить ту культуру в городе Житомире, который считался одним из самых культурных городов в, на Украине. Вот эта вот любовь к живым музыкантам и к живой музыке. Потому что если не любят живых музыкантов, они потихоньку, мы у них потихоньку вымираем. Нам же надо как-то существовать. А люди, допустим, не хотят слушать живую музыку, то есть нет возможности, они... Ну, Ну, це у нас, так? Бо да. за кордоном зараз дуже да. модно живі, живі виступи, от такі ну, особливо такі якісь от як ви кажете, рокові музиканти вони ж взагалі да. постійно вживу виступають. Звісно, звісно. Да. Професійний да. поп музиканти також намагаються такі відомі. За границей, зі, так? нету, нету фанер, не розумієте. Загалі це тільки проблеми нашого. Безусловно, нас, це так. Да. Люди просто часто не розуміють, что їх обманують, потому что у них нет можливості слышать живих музикантів. Да. Они не розуміють, що їх обманують. Ані тому, що живих не слышали. Вот же забыли, когда слышали, да. Давай нашим глядачам покажем живу музику, ваш дует, бо ми чули саксофон, так? А зараз ми хочемо почути ваш дует. І що нам, скажіть, будь ласка, що, що ви нам продемонструєте? Яку композицію? Можна так сказати, з вами всі той борщовий. Ну, давай так. Да. Ну. Ви будете включати, или ні?

Кто расскажет, пожалуйста. Виктор, может, да. это так? Да, да. Ну, вообще-то, это было время, когда ты был директором в парке, я так понял. Ну, зачиналось, да? начиналось, да. да? Вот, мы предоставил, Саша предоставил группе, которую мы играли. Он играл в другой группе? Да, предоставил э, помещение. Вот. Но поскольку музыкант, он всегда музыкант, он <laughs> совмещал обязанности Директора парка иногда брал саксофон и приходил вместе с нами. И вот тогда мы познакомились вот, и поняли, что у нас одинаковое видение, видение да? музыки. Вот. Ну и с тех пор мы так зацепились друг за друга. Тобто, нам тобто не йшли один одного, так? Да, так, да, да, нам дуже комфортно. Да. комфортні. У нас вже е, трошки час бігає. Так, я хотіла ще запитати у вас про джазові фестивалі. Це також дуже цікаво. Я знаю, в нашому місті колись да, були да. такі джазові фестивалі, ви їх організовували. Розкажіть, будь ласка. <кхем> ну, я являюсь ще президентом джаз-клубу житомирського. є громадська організація Житомирський джаз-клуб Джазамір. Ми організовували джаз-фестивалі. Но сейчас я опять пытаюсь их организовать, все-таки это связано, опять же, с культурой восприятия джаза и вообще музыки хорошей в частности. Хотя у нас очень много любителей хорошей джазовой музыки, но, допустим, как правило, джазовые, джазовые фестивали они не могут быть такие коммерческие, поэтому нужны безусловно спонсоры. Ну вот основная масса подготовки занимает то, что я ищу, конечно, спонсоров, меценатов, которые бы помогли бы организовать эти фестивали. А те, что были, кто помогал вам и творче и финансово, где вы брали эту помощь? Финансово наши житомирские предприниматели, большое вам спасибо им, и честь и хвала, это многие об этом знают, сейчас не буду, потому их там перечитать, их много, некоторые их знают обязательно. Вот а так, в принципе, сам бегал, ну, вот музыканты, вот мы с Виктором там принимали и, и музыкантов, и размещали их, и, как говорится, и предоставляли им всякие там рода там и информативные услуги, и, там, и, ну, то есть, э, бегали, то есть, в основном там мы вдвоем, поэтому тут... Я на извозе работал. Да, на извозе работал. Скажите, будь ласка, чи часом Потрібно чекати на такі фестивалі? Планіруємося. Плануємо. Так, жила є. Просто все опять відноситься к нашим меценатам. І в цьому наткне настанок таке питання. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до сучасної музики, до сучасної молоді? Що ви про це думаєте? Бо ви такі вже метри, можна сказати, так? Що ви думаєте про сучасну молодь і сучасну музику, яка сьогодні є? Я более такое радикально в этом отношении. Молодежь, безусловно, талантливий у нас. просто э, иногда, значит, я хочу им напомнить, что нужно э, обращаться к э, корням, вот, немножко изучать то, что было до это вас. Классика, так бы и, и прививать хороший вкус, хороший да, и рок-музыки современной, он, да. Тогда у вас появятся вкусы, вы сможете правильно оценивать свое творчество. Потому что мы, извините, мы играем и джазовую, и роковую музыку, люди слушают, и 80-е подпевают нам, молодежь наша подпевает те песни, которые вообще там по 30-40 лет. Это радует, честно говоря. Ну, музыка должна быть качественной, в первую очередь, а какая она, какие так и важны. И, вживую, обязательно только вживую, да, потому что... Наживо нужно выступать, потому фонограмму мы Звісно, вона мертва музика. Живий музикант передає емоції, жива да, душа. душа. Чувству, ти чувствуєш общество. Передаєш глядач. Да, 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 да. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нас, за те, що завітали. Я э, сподіваюся, що ми можливо ще раз з вами побачимось, можливо, нарешті і джазові фестивалі вже будуть. Будут, будут. І на останок на дві хвилинки щось таке ще з живої музики для наших глядачів. Угу. Андер Тимофеев Рейн та Виктор Белохвостов. А мы продолжим наш эфир.